Профитроид. Голосок-то у принцессы подсел. С некоторых... Ой, спасибо большое. No, thank you. Меда хряпни, что-то я не знаю. Хряпни. Я бы Лучше хряпнула, медовухи но сразу. вечерком уже. Как бы опосля. Евгений Стаховский, здравствуй, дорогой друг. Здравствуйте, Вера Николаевна. Я вас так ждала. Так ждала. С какой целью? Что-то звучит как-то угрожающе. Угрожающе? Угрожающе как-то звучит. Меняла мужчин как перчатки, но ждала вас, Евгений. Меняла и дождалась. И доменялась. И доменялась. Все. Вот, правда, не знаю, хороша ли Поношенная, ставочка. потрепанная, такая вся. Хороша ли тряпочка? Тряпочка, конечно, да. Для Вы ставочки. одеты по-летнему сегодня. Вы молодец, Евгений. А чё мне? В отличие от нас. Мы-то как на зимовку все время. Надо как-то спасаться. Надо как-то заставлять спасаться, себя. друзья. И прямо сегодня мы решили спасаться прямо с первого часа вместе с гостями. Хватит разговаривать, Евгений. От нас с вами толку-то практически никакого. Зеро, да. Много английской речи будет в этом часе, друзья. Хотя в гостях у нас француз. Это прекрасно. Это прекрасно. Значит, планчик, конспектик, это все понятно, но в первом часе мы позвали сегодня в гости прекрасного парфюмера. Некоторые говорят, что это всемирно известный человек. Кузьмина сегодня присоединилась ко всему миру, некоторым. узнав, о том, что на свете существует Кристоф Ладамьель, который сегодня у нас в гостях. Добрый день. Бонсуар. Бонжур. Bonjour, bonjour everyone. Вот тайм. Bonjour la Russie. Да. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Hey. Quelle heure est-il? Il est 2h10 à Moscou. Так, ну Je ладно. m'appelle Vera. Tu t'appelles Женя. Евген. А что ты начинаешь-то? Евген. Жен. Эжен. Тогда уж, Монамур. Значит, Карина Семина, человек, который будет спасать все это безрассудство в этом часе. Человек, который переводит с неизвестного нам языка на известный. Здравствуйте, Карина. Здравствуйте. Да, а мы сегодня, кстати, на английском или на французском будем? На английском. На английском. Все-таки. Предпочитаем. Да. А парфюмерия, первый вопрос вот к Кристофу. Парфюмерия это действительно First question, такая Christoph. какая-то международная штука, потому что мне кажется, что парфюмерия это все-таки, как ни крути, это какой-то мир моды. Это что-то такое сугубо индивидуальное. В том, в чем имя человека, который занимается, в данном случае парфюмерией, тоже очень важно. И насколько вот эта история может быть международной, дружественной, сотруднической и так далее. So, what's the What can question? you say about the cooperation in this field? About what? Cooperation. Yes, so you mentioned the story about fashion. This is actually a new thing. It's only the past Вы 100 years old. Упомянули историю моды, но на самом деле это очень новая история, потому что она насчитывает только 200 лет. Coco Chanel and Paul Poiret, two big French fashion designers, Наши were любимые. the ones who started to link perfumery with fashion. But before, it was separate. Это именно Коко Шанель и Поль Пуаре, которые связали мир парфюмерии с миром моды, потому что до этого это были два совершенно отдельных мира. People should know everybody has a nose. Everybody in the world has a nose. Люди So- должны знать, что у каждого из нас есть нос. So, like everybody has eyes to watch paintings, so everybody has a nose to enjoy smells and perfumery. И как у нас у каждого есть глаза, чтобы наслаждаться живописью, так у каждого есть нос для того, чтобы вдыхать ароматы, наслаждаться ими и понимать парфюмерию. And I love collaborating with other artists, whether it's fashion or sometimes with painters, sometimes with museums, and sometimes with architects. Because Я очень люблю сотрудничать с различными художниками, будь ли это фэшн-дизайнеры или это люди, которые сочиняют музыку. Или это танцоры. Архитектура, Да. танцовщики, да. Ну, понятно, Да, в общем, все сферы все искусства, творческие да. какие-то культурные деятели. Ну, да. надо сказать, что Кристоф, как ведущий нос мирового парфюмерного рынка, очень востребованный специалист, и постоянно каждая страна рвет Кристофа на куски для того, чтобы он приехал и почитал мастер-классы для тех или иных направлений. Потому что я так поняла, что последнее занятие Кристофа — это делать запахи для крупных выставок, для больших, не знаю, холлов отелей, для всего для этого. Об этом мы поговорим отдельно. Это не для конкретного человека, а вообще для Ну, я атмосферы. понял, это ароматизация помещений, брендов и так далее. Да, это известная вещь. Да. А давно, кстати, вот эта часть, вот такая часть парфюмерной работы существует в мире? Потому что, мне кажется, это же довольно новая, наверное,
направления. So, there are two parts to the questions. One is as old as Egypt. The dancers in Egypt were fragrancing the whole palaces. Но на самом деле история насчитывает не одно тысячелетие, потому что еще в Древнем Египте использовались ароматы для того, чтобы создавать определенное пространство. So that's already 5,000 years ago. Около 5000 лет назад. Now, when we say the modern style, there is a renaissance of ambient scenting now. И на самом деле сейчас можно наблюдать ренессанс темы ароматизации помещений. Because exactly in the past 10 years, we have now new technologies, scent players, to diffuse in a very nice way scent in the air. Потому что именно последние 10 лет появились специальные аппараты, специальное оборудование. Кристоф их называет проигрыватели аромата, которые позволяют достигать необходимого прекрасного эффекта в помещениях. Because before we had candles and incense sticks, but you burn the fragrance. Но до этого мы использовали свечи и различные ароматические палочки, но это все сжигание аромата, это совсем другое дело. So just to finish, so a lot of very nice fragile notes, even just like orange and citrus, you cannot put them in the air because the candle burns them. На самом деле, когда вы сжигаете свечу, есть аромат, но все тонкие, невероятно прекрасные ноты, которые существуют в цитрусовых ароматах и в цветах апельсина, они все сгорают, и их невозможно передать в воздухе. So now with the scent players, you can really respect the very fragile and fresh notes, so it becomes very, very interesting, and that's why I want to do more in that. И Кристоф говорит, что ему очень нравится работать с современными технологиями, которые позволяют сохранить именно все тонкие, необыкновенно нежные и легко разрушающиеся ноты. Нам повезло больше, потому что нам не нужен никакой аппарат. К нам пришел Кристоф, и вся студия наполнилась запахом Кристофа. Запахом Кристофа. Я хочу спросить, как утром Кристоф, например, сегодня выбирал свой аромат? Какое впечатление он должен был произвести на людей, находящихся рядом? So of course I create my own scents. Конечно, я делаю свои собственные ароматы. But also what I love to do, and this is what I'm wearing today, is I wear often two scents. Но я часто, что я люблю делать и что я делаю часто, я использую сразу два парфюма, два аромата. And people should try this. It's very easy. Usually two scents that smell good, they mix quite well. Но на самом деле люди могут это пробовать, потому что два аромата, которые вам нравятся, которые хорошо пахнут, их можно пробовать смешивать. So, for instance, you spray 4 to 6 sprays of one fragrance. Например, вы, берете 4-6 небольших прыска одного аромата. And about 2 or 3 sprays of another fragrance. And that gives a little twist. И 2-3 прыска другого аромата, и у вас получается чудесная композиция. Да, если от вас бегут люди, значит, не прошел номер. А если что-нибудь новенькое попробовать. Да. Замешать еще что-нибудь. В чем ключевой момент, я все-таки пытаюсь для себя понять, ну вот по вашему мнению, да, профессиональному, в чем ключевое различие между созданием ароматов для тела, для человека и созданием ароматов для вот таких бытовых вещей? First of all, the similarity is that now, as I explained, in air you can use the same elegant notes that you have on skin. А на самом деле много общего, потому что в воздухе вы можете использовать те же элегантные ноты, которые есть и в обычном парфюме, в духах, к которым мы привыкли. The big difference is that the scent player puts in the air the notes fresh every second, so it's always fresh in the air. А на самом деле главная разница в том, что когда вы используете проигрыватель аромата, то он немедленно поставляет в воздух все свежие ноты, и вы их чувствуете постоянно. Whereas when you create for skin, you have to have a lot of notes for the fragrance to stay several hours on skin. So the construction is very different. Но когда вы производите аромат для человека, парфюм, то тогда нужно очень думать о том, что аромат должен держаться на человеке долго. Он не будет воспроизводиться каждую секунду или там каждые 5 минут. Поэтому очень сложная конструкция аромата, и приходится добавлять много нот в этот аромат, чтобы он хорошо держался. And then the other difference is that in the air you can do more families of fragrances. И другая большая разница в том, что когда вы делаете аромат для воздуха, то вы можете больше различных семейств ароматов использовать. For instance, you would not walk around smelling like a banana or like a pine tree in Siberia. Ну, например, вы не будете ходить вокруг и нюхать по очереди то аромат банана, то аромат сибирской сосны.
But in the air, you can be much more fun, playful, or you can be like you are inside a forest. Но когда вы делаете аромат для воздуха, вы можете больше воображения проявить, и вы можете создать аромат, который будет создавать у вас ощущение того, что вы прямо гуляете реально по лесу. So, and of course, you can also do the elegant, very complex thing, of И course. можно делать очень красивые и элегантные вещи, но и такие настоящие очень природные. Мне кажется, есть, это очень, да. очень понятная и очень нужная сейчас история. Например, ты не ешь, но чувствуешь, что ешь. Ты не пьешь, но чувствуешь, что пьешь. Ты не Это на очень берегу грустно. моря, но закрыл глаза, и ты перенесся. Это как-то очень грустно все звучит. Грустно. Потому что хочется есть, пить на берегу моря желательно. Да, все это Конечно. вместе, чтобы это было Да, по-настоящему. да. А мы прочитали про нано-дроп технологи, про нанотехнологии в парфюмерии. Расскажите нам об этом. Что это? Nanotechnology? So this technology, you have to imagine, it's a little bit like the paint pistol principle. Huh? You have air that pushes the fragrance oil into the air in tiny droplets. You don't see them. Ну, на самом деле это похоже на пистолет, который разбрызгивает, например, краску, есть такие пистолеты. А здесь такое специальное устройство картриджа, которое из жидкости выбрасывает в воздух очень-очень мелкие частицы, которые размером примерно с 1 микрон. У меня написано, что эти запахи распространяются не просто действуют не просто на сознание человека, а на подсознание, что самое страшное в оружии парфюмера. Управлять, Евгений, твоими эмоциями. Чё? So there's a big difference. A fragrance is not a drug. You still control what you want to do. На самом деле это тут большая разница, потому что аромат — это, конечно, не лекарство, и это не наркотик, и всегда можно очень хорошо контролировать, что вы делаете и какое влияние это оказывает на Я людей. захожу в лифт, и если проехал сосед сверху, я не могу никак себя контролировать. Мне хочется бежать за ним бесконтрольно. Спасать его. Спасать себя, Евгений, от него. Yes, but it's still, you decide to do that. It is not like a drug. Whether you want it or not, you go in a second state, or it's going to heal you if it's like a medical drug. Но на самом деле здесь ваше решение. Вы хотите — убегаете, а хотите — остаетесь. Это не то влияние, которое, например, на вас оказывает лекарство. Когда хотите вы или нет, влияние на вас все равно оказывается. Но ароматы всегда оказывают на нас хоть какое-то влияние. И даже я потому что услышал в словах Кристоф такой вариант о том, что это чуть ли не лечебный эффект. С этим трудно... Я вот бывало звездочкой вьетнамской намажусь. И ой, О, как мне хорошо. Всё хорошо Аж сразу. слезы Конечно. из глаз. Да. The people have to know the scent. It's an educated process. It's very cultural. Люди должны понимать, что аромат, он очень такой вот обучающий. И это большие культурные есть различия у разных народов. So the same smell, even the smell of a guy that you don't like, that smell might be liked by a lot of other people. So it depends really on your history and your experience. На самом деле это очень зависит от культуры и от человека, потому что тот аромат, например, который вам не понравился в лифте, для каких-то других людей он может быть самым привлекательным. Поэтому, да, это очень много зависит от человека самого и от культурного В контекста. этом есть что-то, какой-то сексуальный подтекст во всем этом, я слышу какой-то. Yeah, bon, it's very linked to sex. Scent is very linked to sex, to food, and to danger. This is already since 4 million years ago. Vосприятие аромата очень тесно связано с сексом, с какими-то пищевыми предпочтениями. И с опасностью. Да, и с опасностью. I Да, always say scent is 50% psychology. You have to be a very good psychologist, understand, as you said, what's behind the mind of people, to create fragrances for them. As a perfumer, you have to be a good psychologist. Для того, чтобы создавать хорошие ароматы и понимать, как они воздействуют на людей, каждый парфюмер должен быть при этом хорошим психологом. А чтобы быть хорошим психологом, вот это что это? Это врожденное или этому учится? The funny thing is that to become a perfumer, you don't learn psychology, but by yourself, you learn it fast. If you want to please people, you have to know what the smell means front stage and backstage. Ну, на самом деле, конечно, мы не учимся психологии, но если вы становитесь парфюмером, это приходит очень быстро, потому что надо всегда понимать, какие ароматы и какие ноты нравятся людям, и какие не нравятся как бы на переднем плане, а какие нравятся подсознательно. Поэтому это очень важно, и да, этому быстро обучаешься. And with scent, people can remember things, can remember stories that they cannot remember with words.
So it's very interesting to hear all the spontaneous stories from people. На самом деле, ощущая ароматы, люди вспоминают гораздо больше, чем когда они слышат какие-то слова. Аромат может вызвать такие воспоминания, о которых человек уже забыл. Это понятно, но, например, в России очень часто человеку, который запах которого ты слышишь и понимаешь, что он ему не идет и не подходит, очень часто люди льстят и говорят: ой, новый запах, ну да, какой приятный запах, и говорят просто неправду. И поэтому ты можешь заблудиться вот в отношении к тебе, к этому запаху, не понять, как другие люди на тебя реагируют. Потому что здесь честно узнать, как ты пахнешь, нельзя практически. Well, I think they're polite with a lot of different things, sometimes with a look also. They don't dare telling you you have a look problem or a fashion problem, or so, but also they have a vocabulary problem about the sense of smell. Но на самом деле это так, действительно, иногда это относится не только к аромату, но и к внешнему виду, и к тому, что мы одеваем, из вежливости мы можем говорить все что угодно. If you don't learn, it's hard to talk about scent. Но есть еще такой момент, что люди не умеют говорить про ароматы и не очень знают, как говорить про это. Поэтому если вы не умеете говорить, вам будет сложно. That's why I also have to learn facial expression, how people behave with the scent to understand what they actually mean. На самом деле можно как-то пытаться понять по выражению лица и по каким-то неуловимым, опять же, мимическим выражениям, и, что люди на самом деле думают. Вот то что есть касается это очень описания аромата, можно, я думаю, даже не переводить Кристоф, это один из его ароматов, про поводу описания, да, как это звучит, если попытаться словами сказать, что это за запах. Нарядный, роскошный аромат, который составлен из многих прекрасных ингредиентов, отдает нам свою красоту вишни в коньяке. Евгений, задергался глаз у моего сведущего, ароматного чая с изысканными пряностями, элегантные розы в каплях багряной росы, темного золота меда, цукатов и бальзамов. Тут можно бесконечно читать вот это. Хочется хлопнуть, но конечно. это такое, да, нет, если ты возьмешь описание любого дивная, практически, чарующая да. эссенция янтарной страсти, замешанная на искушающих Господи, янтарных переливах. Это можно без конца читать с утра и до вечера. Нет, но если возьмешь Which практически, fragrance? да. Which one? Это как Which назывался аромат? Yours Dew Amber Nude. Yeah, used to Amber Nude. You from know, Tom Ford. you Yeah, know, yeah. Да. yes. Секс, кстати, есть аромат у естественно. Кристофа. Но ароматы так и строятся, так и описываются, когда они говорят, но возвращаясь, вот делаешь шаг назад, просто когда мы заговорили о том, что как люди кому-то льстят, я с этим в жизни никогда не сталкивался, почему-то ни со своей стороны, ни с чужой. Ну, то есть, Вы доверяете вашим знатокам ароматов? Да. Кристоф говорит о том, что говорить об ароматах, о запахах, это как-то сложно, в этом есть какая-то вот пикантная нотка. Но мне кажется, что в этом и суть запахов, потому что в отличие от всех остальных наших других органов чувств, нос и то, что мы делаем с ним, это настолько интимный момент, возвращаясь к сексуальному подтексту, что по запаху мы определяем вообще, и возвращаясь к психологии, по запаху мы определяем, наш это человек или не наш. It's personal, but I would say like the eyes also sometimes how you look at a color. Some people hate red because it's danger, and some people love red because it's strawberry or whatever. So there is this aspect. На самом деле это то же самое бывает и с нашим зрением, потому что некоторые люди любят красный цвет, например, для них цвет клубники и так далее, а для некоторых это прям агрессия, и они не любят, кровь, да. But also there is no specific vocabulary. Like in music, you have do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Но на самом деле в парфюмерии нет своего такого словаря, как вот в музыкальном есть ноты, название нот, и можно нотами выразить какую-то мелодию. And then in color you have blue, red, в цветах green есть название for цветов. colors. But in perfumery, the scientists have not developed a specific vocabulary to teach the whole world. Но в парфюмерии такого нет. Нет специального словаря, который позволял бы обучать парфюмерии и определять точно, что парфюмер говорит. But there are projects now to, но есть такие проекты, да, разработать свой собственный язык для парфюмеров. Чтобы разработать тот самый язык. Слушайте, но это мы возвращаемся тут же к... Понятно, что мы всегда возвращаемся, особенно последние 30 лет мы уже к этому возвращаемся. Каждый раз, когда мы говорим о парфюмерии и с нашими отечественными парфюмерами, которые к нам периодически приходят в гости, и с зарубежными и так далее. Каждый раз вечный вопрос в любом разговоре с парфюмером — это о том, а как же Зюскинд? А как же Зюскинд? Ну, а вам-то этот вопрос более чем уместен, потому что, насколько мне известно, вы как-то в консультационном, во всяком смысле, принимали участие в работе над фильмом. Это правда?
Yeah, so actually I worked on a book first by myself, and then when I heard that the movie was coming out, I got close to the movie people to try to do something in combination. На самом деле Кристоф начал заниматься сначала этой темой сам, когда прочел книгу и создавал какие-то ароматы к этой книге. Но когда он узнал, что готовится фильм по этому роману, то он уже с создателями фильма связался и стал работать вместе с ними. Обсуждать Разработал какие-то еще одну детали. серию ароматов, основанных на рецептах, описанных в книге, Пожалуйста. на конкретных рецептах, Пожалуйста. описанных в художественной литературе. Художественно, но Зюскин проделал все-таки большую работу, этим объясняется успех его произведения, Поэтому, да, что соответственно, можно это, было что легко. это не пустышка, Да. да, в общем, вполне себе такая хорошая работа. Значит, друзья, об этом подробнее мы поговорим буквально уже через минутку, 2, может быть, 3. Ну, тут сейчас как пойдет. Сейчас новости, культурно, все аккуратно, что происходит в стране и в мире. Потом вернемся. Парфюмер Кристоф Ладамьель сегодня у нас в гостях. Профитроли. Парфюмер Кристоф Ладамьель сегодня у нас в гостях. Говорим о всяких разных вещах, но в первую очередь об ароматах человеческих, ну и о такой, пока еще, мне кажется, не широко известной в России, во всяком случае, истории, как ароматы для брендов фирменные, да, ароматы для создания атмосферы в помещениях, ароматы для создания определенного настроения в тех или иных моментах. Потому что я правильно понимаю, что, скажем, парфюмерия сегодня и такая своеобразная ароматерапия даже может ведь использоваться не только в качестве улучшения атмосферы в офисе, но и, например, при театральной постановке, допустим, да, создавая какой-то определенный запахом, определенное настроение в зале, когда на сцене происходит то или иное действие. Yeah, and I think this is very much the future. We are going to see more and more scent going in the entertainment, movie, theater business. That's Да, for sure. Кристоф думает, что это действительно будущее за тем, о чем вы рассказали, потому что сейчас все больше и больше начинают продюсеры использовать ароматы при создании каких-то шоу, театральных постановок, кинопостановок и так далее. Еще есть одна хорошая сторона вопроса, который Женя задал, что я знаю точно, что Кристоф может создавать ароматы, например, для помещений, в которых всегда холодно, добавив нотки чего-то, будет казаться, что там тепло, а помещения, которые маленькие, будут казаться крупными, высокими, не знаю, широкими, где темно, может казаться, что падает луч света при входе в это помещение. Вот это мне лично больше интересно. Аромат изменяет восприятие. Да, абсолютно точно. Yes, exactly, because all the information goes into the brain, and we only have one brain. So the brain sees with the eyes, the ears, and the nose. So you can modify all the conclusion of the brain also with your nose, not just your ears or your eyes. Ну и на самом деле наш удивительно так устроен мозг, что мы воспринимаем мир 5 органами чувств. Но используя эти органы чувств и добавляя к одним органам что-то одно, то есть наше восприятие там или глазами, или носом, или ушами, можно вообще общее впечатление, общую картинку изменять. Ну, в том числе вот то, о чем я сказала. Действительно, многие дизайнеры, которые открывают свои бутики, открывают свои какие-то кафе, призывают Кристофа помочь им как-то с пространством разобраться. Потому что не всегда мы можем иметь огромные квартиры, они у нас маленькие, светлые большие окна, они у нас темные и крошечные, и так далее. Yeah, you have to know that for the brain, the nose is as important as the eyes. Но на самом деле надо иметь в виду, что для нашего мозга нос также важен, как и наши глаза. And not just to remember things, also to get the feeling of the place. Но не только для того, чтобы запомнить что-то, но и мы воспринимаем пространство при помощи носа тоже. To make decision about the place, about the products, about even your emotions. И на самом деле мы принимаем решения на основании запаха тоже о продуктах, о пространстве, в котором мы находимся, и даже о наших эмоциях. It's just the nose is now it's proven is 1,000,000 times more complex than the eyes. И на самом деле наше обоняние в 1,000,000 раз более сложный инструмент, чем наше зрение. So that's why the scientists haven't studied the nose yet too much. That's why the scientists haven't studied the nose yet too much. Именно поэтому нос не так много исследовался различными учеными, физиологами, потому что это очень сложно. Ваш нос застрахован?
Потому что, говорят, парфюмеров толковых всего около 500 No, but человек. I know a perfumer who has done that already, and then there are some insurance companies. I'm looking into it, but it's very special for the insurance company. But yeah, you can do Кристоф that. говорит, что да, есть такая история, он даже знает одного парфюмера, который действительно это сделал, но страховые компании не очень понимают, как это делать, поэтому немножко сложно. Ну, попу Дженнифер Лопес они как-то смогли, мне кажется, и нос Измерить. Кристофа можно, да. Like in England or in Switzerland, they have companies that insures body parts. Yes, exactly. Да, как раз в Англии и в Швейцарии есть компании страховые, которые могут любую часть тела застраховать. Это интересно, Кристоф как-то ухаживает специально за своим носом, потому что это то, что делает Кристофа Кристофом. Actually, no, and I'm going to tell you something very interesting. Your nose, the cells that smell, it's like the shark, the teeth of a shark. They grow, they live, and then they die. So every 4 to 6 weeks, you have a fresh nose. Но It's на very самом деле unique. очень интересно, что наш нос устроен так же, как зубы акулы. То есть клетки, которые нюхают, которыми мы воспринимаем аромат, они через 4-6 недель умирают и заменяются новыми. Ух ты. То есть вы постоянно имеете новый нос. А So мне you can казалось, что smell, мы... smell. Мне казалось, что мы нюхаем все-таки мозгом. Головой. Конечно. Но почему? Ну, Мозг только воспринимает же, он же обрабатывает информацию. А нос только втягивает воздух всего лишь. Там рецепторы, которые передают The most информацию. important thing is not to hit your brain. That is very dangerous for a perfumer or for someone because you can cut the connection. But your nose, unlike your eyes, you get fresh. It's like getting fresh eyes every 4 to 6 weeks. It's not a problem. Но на самом деле нет, такой проблемы нет. Тут самое важное не удариться головой обо что-то, чтобы не нарушилась связь между носом и мозгом. Тогда действительно сложно. А так все хорошо. And scientists, they study the nose to see how now maybe they can get the arms of people to grow again by doing biological engineering. Ну, на самом деле, сейчас уже есть такие исследования и программы, которые предполагают выращивать руки, например, у людей, используя Может быть, различные носы мы инженерные тоже в технологии. каком-то, да, видели, в пробирочках. Ну ладно, Ой, это отдельная, чужих ребят, история. Aliens. Слушайте, огромное количество вопросов. Во-первых, ведь у того же Зюскинда, вернувшись назад ненадолго, были и неприятные запахи, потому что вот тот запах, которым он очаровал всех женщин вокруг и очаровывал, это одно дело. Но были и те, которыми он, собственно, я так понимаю, отпугивал врагов. Ну, это возвращается к тому, что запах и нос — это одна из трех его составляющих. Просто если это влияние Кристоф опасности. создавал ароматы, в принципе, на рецептах, описанных в этой книге, там они были и с отрицательным, так сказать, свойством. Создавал ли Кристоф их и как? И зачем? So first of all, one thing interesting: women choose men more on the sense of smell than actually on the eyes. Но So на people самом should деле know. одна интересная вещь, что обычно женщины выбирают мужчину, не глядя на него, не с точки зрения визуальной картинки, а с точки зрения аромата, который идет от мужчины. Yeah, and then, but now about the bad smells, this is like a horror movie. You have to work on it. It's as hard to do a horror movie than to do a beautiful movie. На It's the самом same with the деле, bad smell. плохой аромат так же сложно сделать, как и фильм ужасов. Чтобы сделать фильм ужасов, Хороший фильм ужасов, да. надо очень постараться. И Да, точно так же с это правда. ароматом. So for several weeks, you have to work on something that really stings every day to make it stink right, to make it stink good. Но на самом деле приходится очень долго работать с ужасными запахами для того, чтобы они именно вызывали ужас и вот такое отвращение. А зачем их создавать? Зачем? Why to create them? Because it's also part of life. Like, why do you create a Потому что horror это часть movie? It жизни. gives you new impressions. Зачем создают фильмы ужасов? Потому что это новое впечатление. Я поняла, зачем. Смотрите, у меня есть большой автосалон. Через дорогу мои враги, тоже большой автосалон. Прихожу к ним, распыляю там лаванду. Гадость. Какую-нибудь, да. И оттуда бежит покупатель ко мне через дорогу, потому что у меня Кристоф разбросал что-то очень правильное. Увести, так сказать, покупателя. Ведь можно же использовать такие... You can do a stink bomb. Yeah, you can design stink bomb for competitors. Yeah, that's true. Конечно, можно для конкурентов какие-то такие Вы дорогой бомбы специалист, с отвратительными Кристоф. запахами создавать. Очень дорогой, да. Да? Я знаю цену, But for, конечно. yeah. Now for events, you can see for events or for the theaters how we would need bad smells also to illustrate certain stories and things, and that makes it very exciting for people. In fact, for Swisskind, people love the smell of Paris in 1738. It's a stinky smell of the street of Paris.
На самом деле людям очень нравятся иногда плохие запахи, потому что там был в фильме «Запах Парижа» 1737 года. И вот этот аромат людям действительно понравился, хотя он ужасен. Да, но Париж он, собственно, 1737 года, это же помои, тухлая рыба и отвратительное сено. Вот, мужчины, если вы хотите развестись, давно мечтаете со своими любимыми, а все к Кристофу, потому что как бы так вот подсознательно ваша супружница сама сбежит. Actually, it's funny because right now I have at the Cleveland Art Museum 2 fragrances for an artist who is doing an exhibit about divorce. Но на самом деле, действительно, сейчас в Кливленде проходит выставка, и Кристоф сделал для них 2 аромата, и это выставка про разводы. So I had to do the smell of fear, and Это then the smell аромат страха делает Кристоф. of bacterial fermentations, which is like a bad divorce that turned really bad, and people smell that in washing machines where they clean their dirty laundry between people. И на самом деле, когда люди перемывают свое грязное белье между собой, то вот у них эмоционально возникает такой аромат, и Кристоф вот создает этот аромат тоже. Слушайте, ну это же... Эмоциональный. Да, ведь и в самолетах можно распылять, например, успокоительное, да, то есть запахи, которые даже самых бешеных вот этих туристов могут привести в состояние равновесия. Это же действительно очень-очень важная и нужная штука. Me, I always think for the plane that people should have a nice scent, or the plane should have a nice scent, and you are more patient when the smell is nice instead of being electric or stinky on the plane. На самом деле, действительно, это важно, чтобы или люди, когда входят в самолет, на себе несли какой-то приятный, хороший аромат, или чтобы такой аромат был в самом самолете. Потому что аромат действительно снимает стресс, делает людей более терпеливыми и как бы помогает им перенести полет. And me, I always spray a fresh scent when I'm on the Кристоф, plane. когда And everybody едет, likes it. да, когда идет в аэропорт и садится в самолет, он всегда какой-то очень свежий, приятный аромат на себя наносит, чтобы окружающим было тоже приятно. Это хорошо. Пошли да. все такие грустные, открыли бутылки, и раз, и я их распылил, а они повеселели все резко, да? People are more polite and with a nice scent. These are scientific studies. People are more polite between each other with a nice scent, and they feel safer also. На самом деле люди становятся более вежливыми по отношению друг к другу, когда аромат приятный, и они чувствуют себя больше в безопасности. Конечно, вот с этим очень трудно Тут не хочется согласиться. спросить, сколько людей Кристоф так ненароком подружил с собой. Ну вот раз подходит к девушке, а она ни в какую, а он в какой-то момент ей раз бросает пакетик с чем-нибудь в сумочку, она раз на завтра и на свидание Кристофа позвала. Well, I could make, I can make a lot of friends with this. Yeah, that's for sure. Да, Кристоф говорит, конечно, при помощи аромата я могу очень много друзей завести. People are fascinated. It's true. People are fascinated. That amazes me because you don't learn at school, but naturally people really see Ну, how от it's природы important. люди, да, прям падки на ароматы, они с большим энтузиазмом воспринимают все, что связано с ароматом. Да, все падки на ароматы, просто не все об этом знают. Сейчас какую-то очень важную историю нам рассказывает Кристоф, за кадром начал, что он знает парфюмеров, которые делали... Парфюмер, который создал Шанель номер 5, он работал в России. Yes, so the perfumer who created Chanel No. 5, 1921, В 1921 was a году French perfumer он был who француз, was working in Moscow. но он работал в Москве. And Chanel had a date. She had a little fling with a Russian prince И on у the French Шанель был Riviera. роман с российским князем на And французской ривьере. And the prince said, who knew the perfumer in Moscow, Русский князь знал этого парфюмера, told Coco Chanel, she said, you know, you should have your own fragrance. и он ей сказал, у тебя должен быть свой собственный аромат. And she said, oh yeah, that would be fabulous. And he said, the prince told her, he said, I know a nice perfumer in Moscow, a French guy, who could create for you something. И этот князь сказал ей, что ты знаешь, я знаю очень хорошего парфюмера в Москве, он француз, и он может создать для тебя аромат. And that guy, his name is Ernest Beau. He brought to Chanel like 5 samples of a scent, and she chose one, and that's Chanel No. 5. Да, и он привез для Шанель 5 вариантов аромата, она выбрала один, и это как раз Шанель номер 5, знаменитый аромат. I'm the only fragrance historian accredited for the United States, so I love history. И I'm the only fragrance historian на самом approved деле for the Кристоф United States. Единственный историк парфюмерии, и он действительно очень много занимается этим вопросом, историческим созданием ароматов. И он сейчас в США является единственным специалистом в этой области. But I trained at the International Fragrance Archives, and those are based for the whole world. They are based in Versailles, France.
И Кристоф работал много в международных архивах, которые все находятся, со всего мира, собранные ароматы, они находятся во Франции, в Версале. Ну, судя по биографии Кристофа, с малых лет он интересовался всякими бабочками, цветочками, жучками, запахами и всем остальным. I was interested a lot in food. I was a lot in the countryside, and also I lived in the tropics. So my nose was, I like smells, and in France you always smell things. And ну, Кристофа детство прошло в разных странах, во Франции, и потом еще в тропических странах. И он с детства был очень привлечен едой, и запахами ароматов, и всего того природного, что его окружало. And then I did chemistry. I love chemistry, and then it's a coincidence that I ended up in perfumery. А потом Кристоф занимался химией профессионально, он профессиональный химик, и он считает, что это просто совпадение. Ну, без химии-то здесь вообще, конечно, не разобраться. Слушайте, скажите мне, пожалуйста, мы заговорили о, например, Шанель номер 5 и так далее, а вы себе как, просто интересно, знаете, профессиональную точку зрения, как, хочется же себе как-то объяснить, почему, скажем, некоторые ароматы, некоторые парфюмерные вот эти смеси, духи, одеколоны и так далее, приобрели настоящий культовый статус и остаются в веках, что называется, как Шанель номер 5, я не знаю, там, как опиум Сен-Лорана, как некоторые ароматы Нины Ричи и так далее, которые все, им по 80 лет, а они все еще и навсегда. В чем секрет успеха вот этого? Actually, I do an opium exhibit at the Art Basel Museum in next March, by the way. You mentioned opium. So на самом деле, Кристоф будет в следующем месяце в Базеле будет выставка. It's an exhibition of what? About opium. About, про эти духи, и про опиум. Ну, он прекрасный, это классика, конечно. But, so, there are several things. The scent has to be well done. So for Во-первых, skin, аромат должен быть очень хорошо приготовлен, хорошая формула должна быть. So, and then usually when the brand goes with the smell. So if it's a nice brand with a nice И smell. если бренд хороший, известный и популярный, то аромат, который бренд делает, конечно, тоже будет популярным. Then it goes for a very long time. И тогда он становится популярным на долгое время. И под занавес нашей беседы хочется узнать про лечение болезней благодаря созданию неких ароматов. Может быть, действительно за этим есть будущее? So the scientists, they say that smelling is a very good exercise for the brain. Итак, ученые говорят, что нюхать что-то — это очень хорошее упражнение для мозга. Like, people say you should do Sudoku. Например, нам говорят, что нужно решать кроссворды или делать судоку для того, чтобы тренировать мозг. It helps to become older better. Это помогает и пожилым людям лучше себя чувствовать. And now they use scent exercises Сейчас есть специальные упражнения с ароматами, которые помогают остановить развитие болезни Альцгеймера и болезни Паркинсона. And that's very real. Now it's in hospitals. И действительно, это в госпиталях сейчас такие практики используются. They also use smells, just very simple smell exercises with kids with autism. И такие же упражнения используют для работы с детьми-аутистами. Because autistic children, they have problems with language. Им сложно говорить. And smell talks to other places in the brain that have nothing to do with language, so they feel more comfortable. А аромат напрямую воздействует с теми участками мозга, когда можно минуя речь что-то I wish сделать. people could see I get the goosebumps because you should see the videos where the kids are very closed. And after 6 months to 1 year of smelling regularly, they open, they say, "Hi, my name is John." Да, есть такие прям видеосюжеты, когда дети-аутисты, которые сначала очень замкнуты и очень не идут на контакт, через полгода работы с ароматами становятся более открытыми. Ну и говоря об этом, Кристоф действительно покрылся гусиной кожей, потому что очень эмоционально на него производит это впечатление. Да. Но, с другой стороны, это очень вдохновляет, наверное. They use also scent for people that are in a light coma. And sometimes there's nothing to bring them back. And then you have special olfacto experts make those people smell something. And then those people come back because they want to experience Coca-Cola. They want to experience pizza. Есть такие случаи, когда люди, которые находились в коме, их никак не могли вывести из этого состояния. И специальные эксперты по ароматам подносили к ним какие-то запахи, пробовали разные. И бывало, что люди выходили из комы, потому что запахи хотели любимой еды пережить, в прошлом, например. пережить этот опыт. Реагировали на запах пиццы. Возвращались там, на запах пиццы. The guy explained, I was a young guy, he had a motorcycle accident and he was in the coma. And then when he came back, he said,
I could hear my family, but I didn't want to come back. I was happy. But then when I smelled the Coca-Cola, I wanted to come back to Это have про one more одного история Coca-Cola про and одного one more молодого pizza. человека, который был на мотоцикле и попал в аварию, и он слышал людей, но не хотел возвращаться. И только запах Кока-Колы, когда он его почувствовал, он его вернул к жизни. No, Ой, these это, are real конечно, studies in real hospital. They're using this more and more. It's fascinating. There's a lot of discoveries for the sense of smell. Очень много открытий сейчас в области ароматов. И действительно, в клиниках, в госпиталях это все востребовано. Кристоф, берете ли вы кого-то в ученики? Просится ли к вам подмастерье? Насколько это вообще реально? Потому что, послушав вас, конечно, многие захотят хотя бы просто узнать поглубже, где вы, что вы, прикоснуться к прекрасному. Yeah, it's actually a very interesting question because there are very, very few places where you can learn На самом деле, perfumery. очень мало мест в мире, где можно учиться парфюмерии. Это Можно очень носить интересный табуретку вопрос. за Кристофом, чтобы все время давать ему возможность присесть. Yeah, but there are actually there are 2 universities at the moment that are talking with me to open some Сейчас 2 classes. университета разговаривают с Yeah. Кристофом и просят его организовать курсы. Ну, конечно, хочется быть личным помощником, а не в большой группе сидеть в университете. Очень дорого. Очень. Yeah, a lot of people want to be my personal thing, but that's okay. Особенно Многие, да, многие люди хотели бы быть моими личными учениками, да, Special но girls, I think, yes? Well, girls and guys. И те, и те, и да. другие, да. Есть у нас буквально 30 секунд. Есть любимые ароматы самые? Ты хочешь узнать марки, Евгений? Yeah, Я so просто запах. Свежескошенной травы, это может быть запах. like I love the smell of steamed rice. It's a very Кристофу очень нравится mysterious smell аромат for риса, сваренного на пару. and it's very hard to make Это очень because we don't сложно have rice сделать такой extract. It doesn't аромат. work. So it's very beautiful. I find. Он очень And then, красивый и тонкий. of course, a lot of other smells like iris flower, the roots. It's a very Потом beautiful корень wood. ириса тоже очень чудесный Друзья, если аромат. вам кажется, Да. что рис ничем не пахнет, идите и в понюхайте, в конце концов. Кристоф парфюмеры. Ладамьель, парфюмер, был сегодня у нас в гостях. Спасибо вам большое. Кристоф, спасибо. Au revoir. Merci, merci, Merci. merci. До свидания, Bye. спасибо. Au revoir.